Здравствуйте. За какого вам больше нравится, за красного или за черного? Красного, мирного жителя, шерифа, желательно. Почему не черного? Черным нужно играть с хорошей психикой, наверное, с хорошей выдержкой и с минимальными эмоциями. Что вы ждете сегодня? Хорошего, веселого вечера, отличного турнира сегодня, все нарядные, красивые. За кого тяжелее играть, за черным или за красным? Я бы сказал, мне тяжелее играть за черного, потому что меня всегда подозревают черным. Даже когда я красный, мне говорят, что я черный и выгоняют меня. Конечно, за черного. Черным интереснее играть, чем красным. Судя по моему сегодняшнему прикиду, мне будет по-любому нравиться играть шерифом. Я буду играть красным и только на шерифской должности. Тяжелее играть, конечно же, за черным, потому что всегда приходится врать, всегда приходится говорить неправду, что ты красный игрок. А естественно, черная карта идет только как черному человеку. Ну, я человек красный и буду играть только за красным, потому что это легче всего.